Сегодня я рекомендую подписаться на канал Выживалова. Очень полезный контент делает мужчина, рассказывает о том, как выживать в лесу в непростых условиях. Вот посмотрите кусочек. Если понравилось, подписывайтесь на его канал. Если хотите больше рекомендаций, подписывайтесь также и на мой канал. В этом контейнере находится мука вперемешку с обычным сахаром. Пропорции примерно 3 к 1. 3 муки, 1 сахара. Как это нам поможет развести огонь? Даже в самом сыром лесу. Элементарно. На подготовленные ветки посыпаем нашу гремучую смесь и просто поджигаем спичками либо зажигалкой. Смотрите. А? Как? Слышите? Пламя неимоверное. То есть даже снаружи его как бы не видно сверху, но в основании огонь хорошенько занялся.